Марина Цветаева, «Я бы хотела жить с вами». Я бы хотела жить с вами в маленьком городе, где вечные сумерки и вечные колокола, и в маленькой деревенской гостинице тонкий звон старинных часов, как капельки времени. И иногда по вечерам из какой-нибудь мансарды флейта, и сам флейтист в окне, и большие тюльпаны на подоконниках, и, может быть, вы бы даже меня любили. Посреди комнаты огромная изорцовая печка, и на каждом изорце картинка. Роза, сердце, корабль, а на единственном окне снег, снег, снег. Вы бы лежали, каким я вас люблю, ленивый, равнодушный, беспечный. Изредка резкий треск спички. Папироса горит и гаснет. И долго-долго дрожит на ее краю серым, коротким столбиком пепел. Он даже лениво стряхивает, и вся папироса летит в огонь.